Следующая уникальная разработка конструкторов завода — это, конечно, камин-бары. Многим свердловчанам, ну даже подавляющей части свердловчан старшего периода, эта продукция знакома. Камин-бары на заводе начали разрабатывать с начала 70-х годов. В 1974 году камин-бар экспонировался на выставке в ВДНХ. Ну и, конечно, тоже оставило себе очень хорошее впечатление. В то время ВДНХ посетила делегация британского посольства. И, конечно, когда они увидели этот камин-бар, спустя месяц на имя директора завода пришло письмо с просьбой такой камин-бар отправить в Москву для британского посольства. Таких камин-баров было выпущено очень большое количество, но, как я уже говорил, во времена СССР, хоть и выпускали на заводе в массовом количестве вот эти камин-бары, на всю страну их не хватало. Они пользовались бешеной популярностью. Ну и, конечно, есть модификация камин-бара, это уже последующие разработки. Был еще угловой камин-бар. Здесь мы видим пристеночный. Сейчас вот вы видите несколько экспонатов из экспозиции нашего замечательного музея. Так называемый набор мебели «Рябинушка». И чуть подалее стол, выполненный с технологией литья, с двумя банкетками, столешница, выполненная из змеевика. Ну и, как вы здесь видите, тоже вот эти вот светильники, тоже использован камень-змеевик, равно как и на этой столешнице. Сколько это все стоило по ценам 1982 года? Цифра тоже примечательная. Сейчас я процитирую. Вот у нас как раз набор мебели «Уралочка». Розничная цена в 800 рублей. Это по ценам 1982 года. Средняя зарплата по стране в 1982 году была 130-140 рублей. То есть для 1982 года, конечно, 800 рублей – это очень значительная сумма, но даже при такой дороговизне достать вот этот вот набор мебели «Уралочка» не представлялось возможным, потому что выпускали в ограниченных количествах, это раз. Ну и во-вторых, что касаемо вот той столешницы и тех банкеток, их выпускали массово, но тоже на всех не хватало.